Каждой бабе по мужику, каждому мужику по бутылке водки. Никогда этого не было. А между прочим, противоречит. Это подлец. Это дело пропаганды. Никогда. Покажите это все. Покажите это. Ну что, я сейчас... Никогда не говорю. Вот покажите. А то по морде дам, подойду перед всей страной. Подлец. Подлец, скотина. Владимир Вольфович. Да, грязная свинья. Владимир Вольфович. Я никогда этого не говорю. Никогда. Я понимаю. Это специально приделали, чтобы отпустить ЛДПР. Эти подвесы через 25 лет продолжать. Будет русофобия, потому что такое говно есть в нашей стране. Русофобия неизбежна. Потому что лжете, как первый судан. Сатулин, так и сейчас. Знаешь, почему на меня зло? Такого лозунга не было. Не было никогда такого лозунга. Подлец и негодяй.